Такой вот у нас получился дом для белки. Крыша вот поднимается на крючочках. Здесь будет закрываться. Так вот. Тут петли. Вот подставка. И внутри чуть-чуть холофайбера положил. Вот, будет кто-то у нас жить. Сейчас попробуем его закрепить на дереве. И потом посмотрим, кто там поселится. Вот установили наш домик для белки. Или может какая-то птица туда поселится. Высота где-то 4,5 метра. Вот на южной стороне окошко. Летом посмотрим, кто там поселится. Вот прошел год, и наконец-то в скворечнике поселился. Какая-то птичка поселилась. Вот такие 2 птенчика и 4 яйца. Вот для кого-то дом теперь. Неделя прошла. Вот залез на дерево. Такие вот птенцы. Так они быстро подросли. Их вот 4 штуки. Это синичка. Так вот они быстро растут. Жарко им. И на улице жарко, и в кормушке жарко. Вот так вот они так живут.